Внимание, только что мы записывали видео по поводу этого Samsung. Какой идет болт у него на шкив. Соответственно, что мы говорим, Илюха? Ну, болт на 12, ну, практически таким можно колеса на машину прикручивать. Сейчас в основном идут 8, ну, 10 это потолок. Да, еле крутнул и болт в копилке, да? Да. То есть эта машинка еще сделана толково, сделана для людей, просто что она уже отходила свое. Уже ей пора. Детали отходили, что? Детали не вечные, да. То есть сейчас поменяем все основные детали и поедет она дальше работать. Люди будут благодарить, а вещи будут стираться. Угу.